все знают о проблеме общественных пространств в спальных районах. Так как мы занимаемся проектированием общественных пространств, мы взялись за проект реконструкции пешеходной аллеи на Харьковском массиве. Мы исследуем место под кодовым названием Бродвей. Это пешеходная зона длиной около 800 метров. Ми збираємо функцію забудови, активність фасадів, стріт рітейл, елементи публічного простору та озеленення е, на території Бродвею та околиці. спілкуємося з людьми, які проводять этот час, щоб зрозуміти, які в них є потреби, проблеми. Провели майстерку для старших класів з трьома школами. Ми мали на меті познайомити їх з проектом, дати їм можливість відчути себе співтворцями цього майбутнього проекту і далі брати з нього відповідальність. Відміну від дорослих, вони не захищають чужі інтереси. Сегодня мы собрали здесь пользователей пространства Бродвей и тех людей, которые так или иначе на него влияют. Это коммунальные службы, Дарнецкая РДА, церковь Ведроджиня, три школы, которые здесь находятся, ну и местные жители. Сегодня они работают над тем, чтобы сформировать долгосрочные и краткосрочные цели развития этого места. Круто, что в процессе работы сформировалась комьюнити людей, с которыми мы делали этот проект. По сути, соавторов нашего проекта. Это очень классно, потому что они помогут нам э, реализовать его. И они будут первые, кто его наполнит и заживут в нем. 3-4! Данные, которые мы собрали в ходе исследований и воркшопов, мы превратили в техническое задание в очень понятной форме для архитекторов, которым предстоит найти пространственное решение э, этих вопросов. Мы верим в то, что проект Бродвея может стать действительно примером того, как превратить скучный спальник в крутое общественное пространство.